На этом месте раньше был большой супермаркет для частных лиц. Сейчас метро – центр мелкооптовой торговли международного уровня. По словам руководителей этого бизнеса, выход на региональный рынок крупного федерального игрока – шаг просчитанный. И в целом он свидетельствует регион – регион перспективный. В первую очередь, оценивая рынок, мы, естественно, оцениваем о том, как здесь развито предпринимательство. Мы оценивали, как развита индустрия гостеприимства, отели, рестораны любой общепит, естественно, его развитие. Более того, как сказал уже Питер Бон, мы не исключали, что это огромное туристическое направление, Помню о том, что здесь расположен Байкал. Ну и развитость торговли и магазинов у дома. Их здесь достаточно много таких клиентов. Много-то много, но уровень розничной торговли не везде высокий. Специалисты отмечают, что в Иркутске сохранилась и палаточная, и прилавочная торговля. Требования для сегодняшнего дня даже если и мини, то все равно супермаркет. В метро говорят, что рассчитывают изменить формат местных магазинов, придав им большую устойчивость на рынке и повысив их привлекательность для потенциальных клиентов. Своих клиентов метро называют профессионалами. Это представители розничной торговли малого и среднего форматов, отели и рестораны. Как э, пользователь, как покупатель, я э, полагаю, что этот формат в Иркутске уже востребован. Э, вот именно формат, предлагаемый нам сегодня, э, дает возможность покупателям, в том числе и э, предпринимателям небольшим, закупать товары достаточно высокого практически европейского качества в хорошем ассортименте по вполне конкурентным ценам. Выбор местоположения в метро объясняют удобными подъездными путями и